Вы на канале Крошка Меланин. Сегодня снимаем продолжение наших опытов. Огненная метель. Какой мы сегодня... Как раз, кстати, наш опыт тоже называется... Огненная метель. Да. Нам понадобится 3-литровая прозрачная банка. Такая вот. Да, вот это вот. Переворачиваем банку Ой, вверх это дном, открываем флакон с нашатырным спиртом и ставим внутрь банки на 10 минут, чтобы пары аммиака заполнили банку. Итак, давай это сделаем. Открывай этот спирт. Откручивай просто. Откручивай. Крышечку убирай и закрывай 3-литровой банкой. А, ты не сможешь. Да, сейчас. Так, бери банку, теперь накрывай. А вот это беру? Да. Поставь эту и накрывай банкой. Это поставлю. Вот так вот. Как себе. Закрывай банкой. Пары аммиака наполнят эту банку. И дальше мы будем делать опыт. Сейчас нужно подождать 10 минут. Сейчас засекем время. Милан куда-то спряталась, а у нас прошло уже 10 минут. Банка наполнилась парами нашатырного спирта. Так, сейчас мы будем делать опыт дальше. О, вот и Миланка. Ку-ку. Так, берем дихромат аммония, насыпаем сюда. Весь высыпай, потому что... Да, баночку в сторону отставляй. Так, в середине углубления делай. В середине пальчиком. Ну, больше до дна. Пальчик. И засыпай перманганат калия. Да нормально, но сверху все равно должно быть. Давай, Милаш. Так, пускай. Весь тоже высыпай. Так. Сверху капаем, убираем тоже баночку. Сверху капаем капельку глицерина и ждем, когда загорится. В тот момент, когда загорится, накрываем этой банкой. Мама у нас нарядность, вы знаете меня. У нас не получился опыт один раз. Так. Потому что я беру. Секундочку. Сейчас я буду капать. А вдруг сразу... Нет, оно сразу не загорается, оно через... Ребята, еще в инструкции было написано, что для ускорения можно добавить воды. Угу. Но мы не будем добавлять, потому что там вообще... Да как я буду... Так, ребята, я переставила туда, что когда начнет оно загораться, нужно быстро накрыть это все банкой и выключить свет для большей эффективности. Ну, пока мы ждем, расскажи что-нибудь ребяткам. Ребят, подписывайтесь на мой лайк. Я очень крутые видосики там даже видел. Все будет, да, будет только пиво, водочка. Водочка. Если смотрят, уместница, будто влюбленочка. Пиво, водочка. Водочка. Милан у нас разносторонне развитый ребенок. А мы Рафаэль. Посмотри, там шипит? Нет. Закрывай, мама. О, начинается. Выключай свет, выключай. Подожди, оно же... Выключай свет. Держи телефон, снимай. Нас бабушка убьет. Держи. Ребята. Включай. Шок, блин, что там происходит? Нас сейчас точно ухандалит. Короче, у нас ничего не видно, что у нас очень много этого всего. Смотрите, что произошло. Это огненная метель, такой опыт. Что там видно? Вот так, ничего не видно. В общем, вот такой вот. Милана, наверное, рано накрыла, или это такой весь опыт? Да. Буду выбирать. Вот и все, не трогайся. Ау. Смотрите, что там у нас зеленая стружка появилась. Не открывай, сейчас задымим комнату. И так уже воняет. Главное, чтобы еще банка не треснула. Да, вот такие опасные опыты Милана предлагает мне проводить. Так что, ребятка... Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Всем пока-пока. И предлагайте нам, что нам еще учудить. Да, но мы сейчас откроем бутылки, валим отсюда от этой комнаты и открываем быстро палочку. Давай лучше просто свалим. Всем пока!